Ну чё, короче, сегодня вот я решил вот эту вот картошечку. Я тут пока немного взял, я просто не знаю. Может, побольше возьму, может, этого хватит. Короче, в костре сделать. Вот. Оборудовал. То есть сначала Ну, мне сказали, типа, выкопай яму. Я думаю, нафиг копать. Вон, ободок сделал холмиком. Потом вот кирпичики выложил. Там внизу, кстати, где костер горит, там тоже кирпичи лежат, потому что кирпичи хорошо держат тепло. Вот. Как-то так. Буду пока накидывать, чтобы много углей было там. Потом немножко кочергой там раскопаю. Кстати, альфу выпустил. Пусть со мной тут повесится. Вот, когда там углей много будет, туда картошку закину и сверху накрою. Пусть печется.